Блокируем российские фуры дальнобойщики, которые транзитом и не транзитом въезжают в территорию Украины. Это, по сути, адекватная реакция на то, что сделали российские власти по отношению к нашим перевозчикам они сначала ограничили потом позволили потом снова ограничили страны Средней Азии они вообще не пропускают наши фуры то есть это практически экономическое такое давление на Украину мы думаем что в условиях когда Украина весь мир делает экономические какие-то санкции против России просто непонятно по непонятным причинам до сегодняшнего дня никак не отреагировала наше правительство, кабинет министров. Мы ждем реакцию от президента, от кабинета министров, чтобы они как можно быстрее отреагировали на эту ситуацию. И, возможно, на законодательном уровне, на высшем законодательном уровне заблокировали бы хотя бы временно до решения вопроса транзитный и нетранзитный проезд дальнобойных машин с российской регистрацией. Это начали за Карпати ребята, активисты за Потом это по цепочке пошло по всему западному и северному региону Украины. Сегодня это на уровне до Чернигова. Дальше, пока, к сожалению, нету никаких этих блокад. Но я думаю, что дальше пойдет процесс до полной блокады. Понимание со стороны пограничников, таможенников и прочих правоохранительных и прочих структур понимание есть, по крайней мере они говорят о том, что оно есть. То есть мы видим это. Сопротивления в, наш, в нашу сторону никакого нету, нас никаким образом не ограничивают ни в чем. Мы официальными обращениями обратились в правоохранительные органы в СБУ, в управлении национальной полиции. Только что мы отнесли обращение в областную администрацию, для того, чтобы оно было передано в кабинет министров Украины. Понимание есть на всех уровнях. Очевидно, кто-то теряет на этом, поэтому есть какие-то на каком-то локальном уровне сопротивления. Но в целом поддержка всего, скажем, общества есть, и руководство деваться некуда, они тоже делают вид. Или, или понимают, или делают вид, что понимают рассчитываем на то, что все-таки делаем правильные вещи, должна быть правильная реакция. Сопротивление со стороны водителей, в принципе, как такового не было, были единичные случаи. Это, это было связано с э, указаниями, которые давали э, водителям их работодатели. Как они называют, барин, они его барином называют, барин сказал, мы делаем так, как сказал барин. И поэтому такого, в принципе, по большому счету нет, массового сопротивления. Люди устают, людям нужно отдохнуть, кому-то нужно домой поехать, переодеться, помыться и все такое. Помощь нужна постоянно. Там нужно, кроме всего, контакты постоянно поддерживать с пограничниками, с таможенниками, чтобы знать, какая ситуация за границы на той стороне белорусской, в данном случае выступающих, мы постоянно контактируем с пограничниками и таможенниками, которые нам дают информацию, сколько машин подъехало, какие происходят действия. Большая часть машин задерживаются, то есть подъезжают и стоят в колонну, ждут какого-то решения. Какое-то какое количество машин разворачиваются и уезжают. На территории таможни они практически не заезжают, потому что нет смысла, это дополнительные трудности для них потому что переехав границу на эту сторону, растаможив, не растаможив, то есть пройдя таможенные процедуры, пройдя, проехав на нашу таможенную территорию, они просто де-факто остаются в ловушке, дальше им некуда деваться. Тогда им надо уже решать вопрос, как вернуться обратно с тем же грузом на той же таможне. Поэтому, в принципе, Накапливаются машины больше на белорусской стороне. Мы через те машины, через водителей тех машин, которые возвращаются, передаем, что они по цепочке дальше передают, что смысла нет на эту сторону ехать. Это акция э, безстрокова. Безстрокова, э, безстрокова акция, которая э, была започаткована низкою э, громадских организаций Житомирщини. Ну, рухав там дан Житомир був ініціатором е, цивільний корпусу Азов. Е, коли ми прибули на, на виступовичі, одразу до нас вийшли е, представники Оворчської самооборони, е, інших громадських організацій Оворуча обруч, обруч, Користання. Е, ще в Житомирі долучилися представники е, громадської організації е, е, І коли ми вже передавали зміну зміну значить, самобороні оворуча, ми спостерігали, що доєдналися інші організації Правий сектор на УНСО, тобто низка громадських організацій області. Фактично, ми вимагаємо від компетентних органів в особі Кабінету міністрів про прийняття адекватних дзеркальних заходів у відповідь на дії Російської Федерації. Тобто, Полное блокування, повне припинення руху російського автотранспорту територією України.